6500 километров за 8,5 часов, и мы в Южно-Сахалинске. Чехову в свое время для этого потребовался 81 день. В связи с задержкой рейса мы не успели на обзорную экскурсию по городу, и в Краеведческий музей мы тоже не попали. По понедельникам он выходной. Пришлось самим прогуляться вокруг отеля. В отеле удивил японский унитаз с пультом управления. На следующий день перелет на Итуруп. Это самый большой остров Курильской гряды. До 1945 года принадлежал Японии. И, наконец, наше первое путешествие на Белые скалы. Поездка занимает около 2 часов. Вначале на внедорожнике по бездорожью, а затем по берегу Охотского моря. Погода великолепная. А это черный песок, состоит из титана и магния. Когда-то самураи изготавливали из него мечи, отличающиеся особенной прочностью и остротой. С помощью магнита можно продемонстрировать уникальные способности этого песка. Погода действительно прекрасная. 21 градус воздуха при такой влажности ощущается гораздо выше. Ветер теплый, температура воды около 20 градусов. Нам предоставлено достаточно времени, чтобы наслаждаться прекрасным морем. Некоторые смельчаки не выдерживают и решают окунуться в прохладные воды Охотского моря. Тысячи лет назад на острове случился вулканический взрыв, породивший громады светлой пористой пемзы. Время и осадки, словно скульпторы, причудливо доработали образование, испещрив легкую белую твердь ажурной сетью ущелий и каньонов, сверху покрытая зеленым ковром. Белые скалы – это уникальное природное образование, аналогов которому нет на планете. Белые скалы и черный песок, согласитесь, восхитительное зрелище. А вот и незваные гости. Лисичка-попрошайка. Не разрешили кормить, так она потом украла целую рыбину.
черепки посуды, найденные здесь же. Пока мы наслаждаемся уникальной природой, прекрасными видами, фотографируем друг друга, наши гиды готовят для нас обед. А вот там вдали, в облаках, вулкан Богдана Хмельницкого. А вот эти каменные глыбы вовсе не каменные. Раскаленная лава при извержении вулкана падала в холодное море и укладывалась вот такими причудливыми пластами. Песчинки и семена, попавшие в расщелины, дали жизнь вот таким удивительным цветам. Наша уха готова, и она невероятно вкусная. И вот мы уже на источнике «Жаркие воды». Вода в источнике 81 градус. Зачитываю рекомендации по применению воды. Радикулиты различных происхождений, последствия полиомиелита, последствия травмы головного мозга, деформирующие артрозы, последствия различных травм и так далее. Не найдя для себя никаких показаний, просто гуляли. Из-за сильных ветров у лиственниц вот такие вот согнутые верхушки. Внизу растет сахалинский бамбук. Судя по лепешкам грязи, можно предполагать, что здесь можно принимать грязевые ванны, но никто не рискнул. Вот так выглядят купели с жаркими водами. Наш путь лежит к Тихоокеанскому заливу Касатка. Остановка у Куйбышевского залива Охотского моря. В него впадает река Куйбышевка. Первозданная природа, нетронутые цивилизацией пляжи. Погода испортилась, моросит дождь, а Тихий океан поражает своей мощью и степенностью, загадочностью и притягательностью, необъятностью и грандиозностью.
На берегу, на вечной стоянке, замер выброшенный волнами буксир. Корунт. Излюбленная декорация для фотосессий туристов. А каковы зеркальные пляжи? В 1941 году здесь базировалась японская эскадра. А вот в этой чертовой скале был прорублен сквозной лабиринт тоннелей и оборудована лаборатория, называемая госпиталем, где, по некоторым данным, японские военные медики разрабатывали бактериологическое оружие. После окончания войны подземелья исследовать не стали. Все выходы взорвали. Запланированный обед в заливе Касатка не состоялся из-за непогоды. Обедали в кафе. По пути на вулкан Баранского остановились посмотреть на стаю горбуши, приплывшую в пресноводную речку для нереста. Местные говорят, что раньше это было иное зрелище. Этой горбуши некуда было протолкнуться. В связи с потеплением климата изменилась температура водоемов. При повышении температуры выше 16 градусов нерест прекращается, и горбуша погибает. Первозданная природа заставляет забыть о реальности, оторваться от земных забот и насладиться неведомым. А это бывшая геотермальная станция. Сейчас она представляет из себя торчащие из земли ржавые трубы и груду неработающего оборудования. А станция была построена в 2009 году. Ее мощности хватало, чтобы обеспечить электричеством весь остров Итуруп. Энергия вырабатывалась с помощью термальных подземных источников. Но после череды аварий в 2015 году станция была законсервирована. Вулкан Баранского действующий. Последнее извержение случилось в начале 50-х годов прошлого века. И до сих пор наблюдается интенсивная вулканическая активность, порождающая множество термальных источников с минеральной водой, гейзеров, водопадов, горячих озер. Жемчужина вулкана Баранского – река Кипящий ручей. Название не случайно, вода в реке действительно очень горячая. Течение реки стремительное. Кипяченая мертвая вода абсолютно прозрачная. Вдоль русла висят клубы пара. А в живописном крошечном озере с бирюзовой водой, откуда и берет начало кипящий ручей, температура достигает точки кипения.
дольше за временем будет? Давай, Егор, будильник ставь. Таймер. Ставь будильник на 9 минут. После варки яиц у них совсем нет скорлупы. Остается тоненькая пленочка. На высоте, где температура воды понижается до комфортных для человека 43 градусов, обустроен курортный комплекс. Каскады ванн красиво декорированы местным камнем. Оборудован 8-метровый горячий водопад. Вблизи вулкана Богдана Хмельницкого располагается удивительная природная достопримечательность и важный научно-исторической точки зрения объект – плато Янкито. Нынешние мрачноватые пейзажи, больше похожие на декорации к фантастическому фильму, образовались из извергаемой вулканом лавы, стекающей в Охотское море. Лавовое поле практически мертво. Лишь в некоторых расщелинах, куда ветер занес толику земли, пробивается слабенькая трава. Прощальный взгляд на Курильск, и мы возвращаемся на Сахалин. Дорога на мыс Птичий составляет 3 часа, больше 2 из них которых по страшному бездорожью. Мыс Птичий считается одним из самых красивых на Сахалине. Все дело в рельефе. Вдоль песчаного берега тянутся созданные ветром и морской водой гроты, арки, утесы. Несмотря на пасмурную погоду, здесь очень много туристов. Любят здесь отдыхать и сахалинцы, особенно в летнее время.
Затичий получил свое имя за огромное количество птиц, которые селятся на скалах. И, как всегда, обед на свежем воздухе. Корсаков – один из главных портов Дальнего Востока и входит в список самых богатых городов России. Памятник, посвященный разделенным корейским семьям. Трагическая страница истории корейского народа. Как вы прекрасны! Это замечательная фотосъемка. Озеро Бусе отличается уникальным микроклиматом. Здесь соленая вода Охотского моря соединяется с пресной, что создает благоприятные условия для жизни морских существ. В водоеме водятся трепанги, гребешки, морские ежи, мидии и гигантские устрицы, размер которых может достигать 30 сантиметров. А еще здесь растет анфельция – водоросль, являющаяся растительным заменителем желатина. Полз и живет внутри. Вон крайне. Красота, правда? Вот малыши так и Выживают. находят. Да, они находят себе домик. Сейчас переверну. Как камень? С стороны стесняется. Вот у нее, видите, песком забиты вот сейчас вот эти вот. Живая, это живая. Вот она, третья. Ужалит, нет она? Ну, видите, раз я не боюсь, значит нет. Это еще он большой. Звездочка. А что это из нее такое? Шикает. Не знаю. Вот настоящая звезда. Хочет сбежать. Сейчас мы ее отпустим. Это Патрик. Это я. Подождите. Ой, ей просто очень на металле не нравится. Ну, не особо. Лен, ну мы ж не повезем их.
У меня бутылка шампанского в руках. Так, медвежки, идем. Сейчас будет бок. Окончилось, Настя? Ты можешь подержать? Не будешь есть? Держать можешь? Да, можешь. Ты не дойдешь назад, иди поешь. Она пустая, пустая. А что ты не хочешь? Разве можно это съесть? Непонятно, что ты не живешь. Приборы-то. Еще и с этим чем-то. Я думала, с жемчугом. А можно ножницы сюда? Вот здесь красные ножницы, которыми можно разрезать. А где бокалы? Виктория, где вот стаканчик? Ой, вот это. А? Покажите вот это. Покажите. Ну, не скоро. Осторожно, только чтобы не было желтых этих. Все, теперь можете воду соленую оттуда выпить. И можно, может руками, можно так вот, с ракушки прям. А теперь устрицы, запеченные с сыром и черемшой. Ну что сказать про Сахалин? Перефразируя известную песню, хочется пожелать, чтобы там всегда была хорошая погода.